Всех приветствую, друзья! Сегодня у нас снова храпящие скалы. Ну, в принципе, я не хотел видео делать, но думаю, чем мы приперлись. Покажу еще разок, может кто-то что-то не видел. Почему бы еще не показать? Я приехал помедитировать, потому что тут я ни разу не медитировал. Вот, тут на самом верху посидел, где я сейчас нахожусь. Помедитировал, в общем-то, пару цветов добавилось. И к нам еще добавился еще один товарищ, Виктор Андреевич. Вот он рукой всем привет передает, Илья всем привет передает. Привет, всем добра. Так, кто-то сюда уже лезет. Да, что-то тут нацарапано. Что-то тут нацарапано. Это я все еще покажу. В общем, да, браслеты. Сегодня с браслетами сварга от Острогора. Кто не знает, ссылку в описании оставлю. И, в общем-то, на этой горе все немного слабее было, вернее, скале. Но пару цветов добавилось. Опять же, сложно сейчас сказать. Мне придется опять на центр клипы еще раз сходить. Потому что я добавил в эти браслеты магнитного поля. Ну и, в общем, так скажем, тестирую их. Буду смотреть, как что будет происходить. Сейчас пойду вниз, там посижу еще, посмотрю, там аномалию вам покажу, и там и посижу, посмотрю, как что получится. Ну и какие-то, может, моменты тут, нюансы интересные найдем. Тоже покажу все это. Так, иду вниз, там где-то что-то было. Корова наступила, видишь? Это такое что-то, да, вроде как четырехпальцевое. Корова, большая корова наступила. Ну да, что-то... Там он посмотрел. Да я сейчас посмотрю. Там видел герб? Да, кстати, ограждение, я когда тут был, я тут уже 3 раза был. Это 4-й раз. Ограждение, я говорил, при ДДР сделали, а потому что я некоторых нюансов, ну-ка, отали, я не заметил. Я, в принципе, не присматривался. Я сразу увидел, вон, видите, стяжки болтовые. Ну, а тут у нас, смотрите, пробито, насквозь пропущено. И вот эти столбики все четырехгранные, они все свинцом залиты. Сейчас, правда, они закрашены, но я вас уверяю, они свинцом залиты. А это говорит нам о том, что это было очень давно и очень давно, задолго до ДДР. Поэтому такие нюансы. Тут тоже что-то было вырезано. Так, где? Поворачивайся. Я сейчас даже, я не знаю, может на видео будет лучше видно. Я не пойму, что тут. Это было явно когда-то давно тоже сделано. Ну вот тут рисунок-то понятен, но смысл, конечно, его мне непонятен. И вот тут все просто вот развалено. Сейчас я отойду в сторону и покажу, где я был. Для тех, кто первый раз смотрит, кто не видел. Ну, тут тоже все гораздо драматичнее и интереснее, чем может показаться. Потому что камушки. О, кстати, один, наверное... как мы его в ширину же мы не померяем. Надо найти один, померить хотя бы как-то. В длину-то я вижу, что он 3 метра, в толщину метр, а вот в глубину я не вижу сколько. Ну тут они тоже как бы сложенные так выглядят, а вот где я стою в данный момент, тут все вроде как разрушено, причем наглухо разрушено. Так, где-то мне тут сказали следы типа. Да, видел. Ну, вот этот след, что ли, вы говорили? Ну, это выдолбленные. Их даже показывают, смысла нету. Так, ладно, тут пока не вижу, дальше пойду. Ну, вот этот камушек, я так предполагаю, где-то, ну, тонн 25, наверное. Померить нет возможности, к сожалению. Так, иду дальше. Там тоже, вот видите, как вроде все выложено, неплохо было когда-то кем-то, зачем-то, почему-то. Так, тут у нас вот тот блок я показал большой. Предположительно, это он 25. Тут поменьше. Тут
по поводу полигональной кладки, опять же скажем, вот видите, тут прикольный угол из-за кустиков выглядывает. И тут опять же след. А прорезь это была или что это сейчас установить нету возможности такой, к сожалению. Так, Илья, ты туда или сюда? Иди туда. Тут тоже у нас свинец. В общем, тут свинцом много что. Ну и глыбы вот. Стой, Илья, не уходи. Постой там. Для сравнения. Где ты там? Вот он там стоит. Ну, видите, нижние. В общем, большие глыбы. Я так скажу. И они тут разъехались сильно. Все, Илья, можешь дальше идти. Шагай метр дальше. Ну, в общем, вот, полигональная кладка. Вот, сейчас покажу угол еще. Видите, огромная глыба. Это не трещины, это своего рода как прорези. Не знаю, что это, не могу сказать. Но тут угол, видите, и идеально лежит там. Он туда либо вложен был. Вообще, что, я тут еще посмотрел этот канал «Протоцивилизация» Михаила, Михаил Гейко, который. Его канал интересный, когда особенно он в Турции был, меня там просто зацепили некоторые вещи прям за живое. И тут я вчера обнаружил, что, оказывается, я много видел, ох, нифига он, в глубину, а где его, я даже не вижу конца его, то есть, сейчас фонариком надо посветить, друзья, я не вижу, где фонарик мой. Блин, ну-ка. Да выдвигайся ты, ёп. Ой, что ты такой тугой стал? Так, где я показываю? А вам видно, не видно? Вот туда показываю, идет целое. А там тоже какое-то соединение. Одна часть идет целая дальше. Ого! А тут метров где-то 5-6 метров, короче. Это вот этот булыжник, который я сказал, вот угол на нем. Вот этот вот. Он туда метров 5. Поэтому туда говорить, сколько, это, конечно, затруднительно, я вам скажу, друзья. Если камень нельзя поверить, то почти невозможно. Так, пока выключу, тут спуститься надо. Стою на лестнице, дорогу закрыл, никого не пускаю. Люди стоят сверху. Короче, тут они все выложенные, понимаете? Вот я иду сейчас, они как сложенные, как будто кем-то когда-то их как кто-то складывал. Как будто это, мне видится, это неприродное. Ну и недорассказал про канал «Протоцивилизация», что я там начал видео по новой, которое я пропустил смотреть, 2-летней давности. Оказалось, я думал, все его видео смотрю, оказывается, я там целую кучу пропустил. Ну и начал быстренько их в ночной смене быстренько просматривать. Короче, у меня ассоциация пробежала такая с некоторых объектов ионных, которых он посетил высоко на горах. Следующая ассоциация. То, что я у него увидел, где там остатки стен, а вокруг все просто валяется в разброс, это примерно вот то же самое, что и тут. Только с той разницей, что тут все сильно заросло, все сильно засыпано, заросло растительностью, и глыбы практически вот сейчас их не видно. Зимой их хорошо тут видно, они как грибы торчат из-под земли. А там, в Турции, вот это все, тоже кусочек стены, и все вокруг также валяется, только разницей, что там блоки меньше, и у них еще четкие углы, грани, и все в хорошем сохране. А как я уже сказал, я предполагаю, это одна из первых, скорее всего, тут цивилизаций что-то вытворяла. Возможно, это праматерь вот именно полигональной кладки. Тут интересно, я тоже это показывал, как прорези. Раз прорезь, вот там сверху, видите, в граните, 2 прорезь, 3, причем по всем камням, 4, 5,
Вон там дальше камней 6. Тут как будто чем-то резали. Ну, явно это очень давно было, видите? Раз, чем-то чиркали, видите? Тут много-много начиркано и поотколото. Так, еще сейчас я сюда залезу, покажу вам. Ну, мне надо идти сначала помедитировать, пока уже пару человек пришло. Пока народу сюда не набежало, блин, будут отвлекать потом. Я просто в аномальном месте хочу посидеть. Сейчас быстро, пока уже здесь, наверху, не буду спускаться. Сейчас тут покажу. Потому что это не забудешь. Ну, в ту сторону покажу. Так, а ну-ка, если приблизить. Тут после обновления такое приближение интересное сделали. Надеюсь, картинка не будет сваливаться. Не было вот этого приближения. Быстренько покажу. Быстро, насколько это возможно. Ну, кому более тщательно охота посмотреть все это, паузу там нажмите и посмотрите. Ну и вот тут немного под наклоном все это дело. Почему это под наклоном? Это так изначально было задумано, или это с течением каких-то обстоятельств все так наклонилось? Это, конечно, вопрос интересный. Но, в общем, у меня такие ассоциации пробежали с Турцией только. Но реально, есть какое-то сходство, я не могу объяснить. У меня просто вот в голове я сидел, смотрел каналы видео Михаила. И в какой-то момент, блин, я вижу то же самое. Только там мрамор, а тут гранит. Только там все ровно еще и гладко, а тут все немного по-другому. Ну и мне пришла такая мысль, а может быть это вообще вот эти мегалиты, это прародители полигональной кладки. Там в Сибири, где там на Урале, где еще, ну они есть по всему миру, то там, то сям я их вижу, иногда даже не знаю, где смотрю, где-то едут там на машине, горы показывают, и что-то я очень похожее вижу частенько. Ох. Так, тут снизу покажем чуть-чуть. Ладно, эту сторону более-менее показал. Все, пойду я посижу немного, пока народу нету, а потом дальше покажу. Итак, пару слов по медитации. Несмотря на то, что я тут под скалой в полной тени, тем не менее красный свет был. Ну, правда, он был такой темный. И после него обычно не бывает. Ну, там другая картинка. Сегодня голубой цвет, и голубой тоже был вот этот шар. Но он более не такой яркий, как обычно бывает. И ненадолго совсем. Так, ну это что вот тут я увидел. Вот прям под этой скалой, где тут есть аномалия. Сейчас я эту аномалию найду. Так, компас, ну, север, да, примерно так. Где это было? Так, куда я показываю? Так, блин, она у меня уже повернулась что-то в другую сторону, стрелка. Так, ну-ка, подносим. Повернулась направо, на восток. Так, я уже забыл, где я это делал. В общем, она у меня тут на 360 градусов поворачивается, стрелка. Как вы видите. Надеюсь, это видно. Тяжело одному следить и за камерой, и за стрелкой. На мониторе непонятно, на каком я расстоянии, поэтому... Ну, кто скажет железо, я найду где-нибудь железо. Кто скажет, что там железо внутри, я не исключаю такого, конечно. Но мы найдем железо, специально попробую железо, на каком расстоянии реагирует и так далее. Все такое, чтобы более понятно было. По поводу вот этих ограждений, там, когда делалось свинцом,
Я не знаю, это явно очень было давно, но свинец есть. Так что, ну, не знаю, лет 150 назад, а может и больше, кто его знает. Дат-то нету, информации найти практически невозможно, нифига. Поэтому так предполагаем просто. Вот на эти остатки. Так, обойду их, наверное, с этой стороны сейчас еще. Да, и тут все в глыбах. И сразу я скажу, я уже говорил об этом, тут все заросло и все это засыпано грунтом. Тут и культурный слой, тут и глина ниже. Поэтому камней очень много. Да, Виктор Андреевич, кстати, вчера его встретил, мы-то знакомы давно, но вчера встретил, он говорит, а возьми меня с собой. Я говорю, ну мы далеко ходим, вижу, что человек-то в возрасте, человеку-то 80 лет, ничего, он бодрячком с нами прибежал. Вот чисто уважение, чисто уважение. Хотел бы тоже так 80 лет по горам бегать еще, но кто его знает, доживем ли вообще. Как говорится, поживем, видно будет. С этой стороны Виктор Андреевич, а где Илья? Илья где? Там? Медитирует? Хорошо. Это хорошо, я уже посидел, но у меня такой в ускоренном режиме. Блин, давай есть куда положить, я потом съем. Ну ты Блин. нам давал один написано. Может по одному всем. Просто мне надо говорить и жевать. Не очень хорошо. Ну как ощущение, Илья? Так, ну вот соседняя, она, я не скажу, что прям похожа на какую-то мегалитическую кладку. Хотя, если с той стороны я показывал, там больше похоже. Тут как бы залито. А возможно, это какая-нибудь центральная часть была, и вообще не важно было. Закладывали как-то или заливали. Это уже вопрос другой. Ну вот, по крайней мере, Илья сидит на хорошем блоке. Тут у нас что-то, какое-то напоминание полигональной кладки есть немного. Опять же, ничего точно сказать нельзя. А сейчас мы вот к той подойдем, и там со стороны надо будет показать. Там отсюда не видно этого угла, а вот сбоку его отлично видно. Друзья, извините, я немного жую, просто мне в руки сунули апельсин, но он мне немного мешает, поэтому надо его сживать. Там насквозь просматривается. Ну и вот там, где буква Г и крестик вот там написано, там тоже аномалия, но там Куда подойти? не на 360, вон в тот угол, а я сбоку пройду, покажу. О, видишь угол? Ну, а я сейчас уйду сбоку и сбоку это дело покажу, откуда это хорошо видно. Алло. Хотя сейчас я не знаю, тут все заросло. Смотрите, сколько цветов. Просто когда зимой были тут или весной ранее. Вот тропинка есть. Тут было проще. Сейчас я вам угол покажу. И скажите мне, как это вулкан так плюнул? Так, вот Илья стоит. И вот видите отсюда. В общем, тут еще не хватает. Вот здесь он, раз где, вот пальцем я показываю, вот он закончился, вот эта часть с этой стороны. А с той стороны уходит туда дальше, и там как подложено. Понимаете, о чем? Ну вот ваши предположения, это вулкан так плюнул? Или все-таки тут кто-то приложил какую-то руку? Вопрос интересный, согласитесь.
угол, конечно, его бы, блин, лазером померить как-то, насколько он ровный, но вот так сбоку смотришь, ну он идеально ровный. Где-то на камнях, конечно, есть какие-то небольшие, маленькие выступы, но они очень небольшие, а так в целом довольно ровный угол. На сколько градусов, ну, блин, ну вот, на сколько это градусов, напишите, кто знает, на сколько это градусов. Кстати, вон там сверху я еще один угол вижу, вон выше, видите? Ну, в общем, следы полигональной кладки тут то тут, то там просматриваются. Если внимательно все смотреть, скажем, вот так поставлю, смотрите справа налево, слева направо, кому как удобней. Справа я уже показал угол. Ну и сам смотрю мимо монитора, потому что на мониторе плохо видно. Эти два угла, конечно, завораживают. Очень и очень. Ну и вот это то, что я тут рассказывал раньше. В принципе, и много где говорю. Ой, блин, тут неровно. Куда-то не туда наступил. Сейчас ближе подойду. Еще раз покажу. Ну, такое чувство, ну, с той стороны надо было показать, я забыл просто. Но такое чувство, это, знаете, как вот это отделка вот снаружи. Кого-то кто-то тут что-то, ну, прикалывался, или, может, так красиво было. Вот такие вот надрезы всякие разные. Конечно, можно сказать, что там был какой-то мягкий грунт, и он вывалился. И даже по ним где-то и уже трещины пошли по вот этим вырезам. Интересно. Так, а тут, к сожалению, я далеко-то отойти не могу теперь. И причем их и выше видно, да? Вот. Выше видно. И тут у нас лопнуло и что-то расползлось вот так сильно. Эта скала. Тут, кстати, дерево. Спилили дерево. Сосна была. Или сосна, по-моему, или ель была. Да, ель, по-моему. Вот пенек остался, спилили. Наверное, побоялись, что на кого-нибудь упадет. Люди тут ходят постоянно. Каждый день и по многу. Так, что мы тут еще увидим интересного? Ну, вот эта сторона сильно вот так изрезана, как будто изрезана, исчерчена. Где-то вдоль, где-то поперек. Как хотите. По-разному. Вон там выше есть то же самое. Ну и сейчас мы на обратном пути еще к одной подойдем, немного ее покажем. В принципе-то я их тоже показывал. Ну, как говорится, лишний раз не бывает. Ну и тут это, видите, вот это, что типа кладки, или как это сказать вам, не знаю как сказать. На глубже уходит, и понятно, что тут неизвестно, насколько под землю уходит это все дело, понимаете? Если на той последней кричащей скале там она сама высотой, ну, невысокая, остаток примерно там метра 4-5. И там я еще спускался метра 4. То, что можно было, это уже как минимум 8 метров. Поэтому, ну, вот тут она вся тоже вот в таких вот интересных полосах, да, так скажем. Ну, сейчас еще ту я сбоку покажу. Эту немного с расстояния. Или я уже показывал, уже забыл. Близко точно помню, что показывал. Ну все. Все завалено, все засыпано и все заросло. И зимой, нифига, я весь пухую. Что за пух на меня нацеплялся?
Что-то вроде я не видел ничего такого. Да, Илья говорит, уходить неохота. Так, отсюда я ее целиком показывал, я уже забыл. Ой, солнышко. Так, отойдем чуть-чуть сюда. Так, плавно покажем. Правда, тут береза упала. И она нам большую часть обзора закрыла. И сейчас мы также покажем вторую сбоку. В тенек уйду. Ну, отсюда, вот видите, с той стороны показывал, и с этой стороны. Они совершенно по-разному выглядят. Такое чувство, что с той стороны было как бы, ну, середина, может. И там вообще не важно. А тут что-то вроде, ну, в принципе, отсюда чуть-чуть, блин, где деревья, спрятаться в тенек, и чтоб чуть-чуть видно было. Так, солнышко не яркое, но так, а ну-ка вот так влезает, ну почти. Так, сначала слева направо покажем, вот так, а потом немного вверх пойдем. Ну интересно, что это такое было. Как это было? Блин, куда-сюда? Ну и последняя аномалия. Ну, в принципе, что ее показывать? И куда я компас-то дел уже? Потерял уже. Блин, я весь какой-то по траве прошел, весь в пуху, а не пойму. А, вон что за пух. Я думаю, откуда я весь в пуху? С этих цветов? С них он пух. И он к моим штанам просто отлично цепляется, я весь в пуху. Прикольно. О, бегуны бегают. Так, аномалию мы сейчас покажем. И пойдем на следующую. В принципе-то. Так вот, быстро, глазом, насколько это возможно, что-то увидеть. Ну, развал. Вот угол лежит какой-то внизу. Хороший угол. Так, где компас мой? Ну-ка, иди сюда. Бегуны бегают. Блин, я думаю, что они тут этих понаставили колышков и всего такого. Сюда флажочков. Так, север у нас там. Так, ну-ка выровнись. Опс. Так, ну-ка, сложись вот так поближе. Ага, ага. Вот, самое сильное место вот здесь. Но тут нету на 360, где вот я нашел. Тут, видите, пометили. Тут есть. Так, как показать еще раз? Север, идем. А что? Короче, тут надо водить где-то. Непонятно в каком месте конкретно. Везде немного по-разному. Что тут Гёте? Гёте чего? Дихтер. Минералогии. Вай. А при чем здесь Гёте? Чё? Гёте, Дихтер плюс минералогии. Спортсмены сегодня у нас тут бегают, представляете? Сколько уже пробежало? Так, ладно. Все, немного показал. Да, там у меня были эти ролики, я тут вообще все подробно показывал. Где-то, правда, недалеко. А, при последнем ролике я там кучу оставил ссылок. Там можете найти. Зайдите. Вот предыдущий ролик. И там все найдете. Ну, не все, но на многие эти мегалиты. Я их стал подписывать, прям мегалиты, чтобы было проще искать.
Все бегут и бегут. Ни конца, ни края. Ладно. Еще раз эти покажу. Где тут нарисовано. Выглядит местами непонятно где какой камень, но... Так. Вот это верхний. Так, по-моему, он отдельный. Потом идет цельный. Вот до сюда. И потом идет следующий. И они тут как бы подрезаны. Ну и какое-то напоминание небольшое полигональной кладки, да? Есть что-то такое. А может, кто-то не согласен, но я своим глазам верю. Виктор, ты хочешь еще туда залезть? Ну попроси, что, может тебе дадут. Все-таки в возрасте должны иметь уважение. Может тебя туда затянут просто. А спускать как бы? А это уж сам как-нибудь. Руки расправишь и спрыгнешь, и полетел. Ну, вот так глыба большая, ну, где-то в районе 30 тонн, я так подозреваю. Хотя, я думаю, мы сейчас тут какой-нибудь камушек померяем, чтобы у нас было на что ориентироваться примерно. Вот те камни. Виктор Андреевич, не хочешь вот под те камни пройтись? Иди, пройдись, а я тебя запечатлю. Да. Я просто хочу это, ну, для сравнения, что они выглядят вроде как бы маленькие. А вот сейчас мы найдем какой-нибудь камушек, который можно будет нормально измерить. И чтобы мы хорошо потом могли спокойно ориентироваться. Допустим, вот если он будет, вот этот, например. Еще дальше, ниже, вот по те. Вон между камней, туда, дальше. Вот туда, еще дальше, иди под самую скалу. Ну, вот так больше, вот так более понятно. Вот так. Сколько у тебя рост? Тоже где-то 1,75 м, 1,73 м? Ну ладно, потом спрошу. Обнимается с камнями. Ну, тоже, говорит, понравилось ему на тех скалах. Энергия, говорит, хорошая. Но сразу скажу, мне на цетр-клипы больше понравилось. Сейчас мы еще с той стороны обойдем. Сейчас что-нибудь померяем. И потом дальше пойдем. По крайней мере, девка так залезла. Ну, скала невысокая, короче. Ну так. Учатся, ребят. Тут без страховки можно ползать без проблем. Даже я залезу в свои почти 60. Все, мы идем дальше. Вы тут остаетесь, ребята? Ну ладно, чус. Оставайтесь. Я сейчас с той стороны еще покажу. О, блин. Короче, пытались мы померить, нифига не получилось пока померить нормально. То там где-то куда-то в землю уходит, то там где-то в скалу уходит. Короче, не получилось ни одного камня нормально померить. По крайней мере, пока. Здесь что, есть дорожка? Здесь есть, да? Да. Виктор, он все, блин, он ставился, там девчонки молодые, просят ему что, 80 лет. Нормально, я бы тоже постоял, когда мне будет 80. А у них еще и ремешки так под попой. Попа так красиво кругло смотрится. Ну, это знаешь, у кого что болит, тот о том и говори, да? Я не пошляк, что я плохого сказал? Я сказал, что попа красиво смотрится, это пошлость разве? Это вообще не пошлость. Пошлость. Да, конечно, ты извращенец, блин. Красиво смотрится, это когда ты говоришь своей даме. Это комплимент. Для нее это тоже должен быть комплимент, если она услышала. Ну, конечно, для кого-то это будет... Извращение. Сам ты извращение.
Я сказал, попа подчеркнуто, красиво смотрится, никакого извращения, все. Да сам ты задумайся, блин. Я же не сказал, смотри, какая шикарная задница, блин. Сейчас бы... О, блин, что-то... Я же камеру забыл выключить. А куда ты пополз? Ну вот я по ней иду, а ты куда-то. Вот смотрите, блок, он уже, правда, закруглился немного. Это ты куда-то попер. А, ну тогда что ты мне тут предъявы какие-то предъявляешь? Тут все завалено. Там огромный блок, ну точно там, блин, тонн 30, наверное, валяется. Большой. В общем, померить тут проблема. Которые более ровные, у них обязательно какая-то часть куда-то то под землю уходит, то еще в шкалу куда-то там одна. Одну сторону не смогли померить, короче. Так, ну ладно, я туда не полезу. Там мы с Михаилом лазили. Я, как уже сказал, предыдущий ролик, короче, и сюда я тоже не полезу. Там мы все облазили, там и я на свой ролик оставлял ссылку в предыдущем ролике. А вот этот можно, наверное, померить, но он опять же не прямоугольный, да? Слушай, ну как бы, а он практически прямоугольник, сейчас я его померю. Ну вот, друзья, померил вот тот камушек более такой прямоугольный, ну примерно 10 тонн, да? Значит, вот этот ниже еще больше, ну там прибавьте сколько-то, там 12-13, а вот тот еще больше, тот уже, ну не знаю, там, а этот вот внизу, он совсем огромный, он туда тянется, вот он, 20-25, ну хорошо, будем примерно ориентироваться уже. Более-менее прямоугольничек нашли, который можно померить. Так, ладно, идем мы дальше. С этих дебрей вылазим. Все тут красиво, интересно. Мне все нравится. А что, может, это, тенек найдем, да перекусим где-нибудь. Вертолет АДЦ. У них сегодня марафон. Там скорая стоит. Тут проходят эти альпинисты. Тут эрстехильфы проходят тренировку. Вот еще пошли ребята. Вертолет, вертолет, ты не шуми так громко. На посадку хочет, что ли? А как красиво. Прилетел тут, нашумел, блин, напылил. Бурю целую нагнал и дал мне красоту показать. Так, а там вот вдалеке другая сторона. Те я тоже показывал. Так, а где они? Я их не вижу. Вон там где-то. Тоже интересные скалы. Ладно, идем мы в деревню. Посмотрим, что там еще увидим. Вот крутой домик. 1, 2, 3, 4. Ну там еще можно сказать на 5-м этаже. На чердачке еще можно сказать 2 этажа. Очень прикольно. Так, а этот, по-моему, строился пару лет назад. Мы были тут. Он строился и до сих пор строится. Затяжная строечка получилась. Ну, опять же, если фирму нанимаешь, то это быстро может произойти, смотря какую фирму, смотря из чего и цены, и т.д. и т.п. Когда работал на стройке, там бывало за 3 месяца дом ставился. Причем обложенный кирпичом и все как положено. Ну, единственное, что мне не нравилось, что мы отделывали все гипсокартоном внутри. Это, конечно, с одной стороны есть плюсы, с другой стороны очень много минусов. Так, а что-то у нас там вырезано. Так, у нас тут что, ресторан, да, по-моему, или что, или кафе, что-то такое, по-моему, было. Помню еще, смотри.
пару лет пролетело, даже не заметено. А я еще помню, с гранита первый этаж весь выложенный. Ну, конечно, гранит такой себе, так колотый просто, много раствора. Верхний этаж деревянный. Тут нам через мостик, там баба-ёшка, еще кто-то. А как же в Харцах и без баба-ёшки? Ну, никак. А это кто? Типа чертик какой-то, что ли? Ну, короче, что-то такое непонятное. То рогов не хватает, кто-то рога забыл. Тут речушка. Сейчас она не бурная. Дождей-то нету практически. Но все равно водички хватает. Деревня называется, кому интересно, Ширке. Нам вообще-то налево, ребята. Вот два, обоим МЧС надо вызывать. Блин. Я думал, одному МЧС надо вызывать, теперь уже двоим надо вызывать, да? Так, ладно, тут ничего вроде интересного нет, там еще церквушка будет, по-моему. А, там еще кладбище будет. Я что-то раньше не замечал. Забор из лыж, прикольно. Очень прикольненько. И все, закончился. Дальше сетка пошла. Сейчас к кладбищу подойдем. Покажу это. Так, там что, дом это? Дом такой интересный. С таким куполом сделано. Похоже, дом. Вот тут внизу как-то душновато. Вот это кладбище. А, Первой мировой. Ну, там даты стоят. Сейчас я чуть-чуть подойду ближе, покажу. А вон они, их уже видно. 1914, 18. Ну, крестики явно новенькие установлены. Не так давно. И тут у нас еще церковь. И тут у нас глыбами все завалено. Тут, кстати, вот там такое чувство, ну, как впадина. Может, когда-то что-то таскали за камнями сразу. Либо лес таскали, либо камни таскали когда-то давно, видать. В общем, они там протаскали такой небольшой овраг. Фух. Нифига как душно тут на этот подъемчик идти. И вот она церковь. И да, посмотрела сегодня, как она вообще когда открывается. Сам график есть только по воскресеньям. Гранитная, кстати. Вот тут тоже камни наваляли. И ступеньки гранитные. Ну, такие чисто классические, рубленые. И на церкви. Хотя это надо все внимательно смотреть. И желательно бы с внутренней стороны. Ну, там, скорее всего, это заштукатурено. Где-то прям явные следы. А это что? Как это сделали такой кружочек? Во-первых, с такого расстояния не пойму, что за камень.
Так. О, слушайте. Как-то... Ну, хотя не, показалось сначала сдалека они сильно глубокие и длинные. Они не глубокие. В принципе, ничего тут интересного нет. Я думаю, ее построили-то не сильно давно. Фух. Ладно, друзья, добавлю там картиночки, музычку. На этом, пожалуй, все. А подвальное помещение тоже есть. На этом все. Всем удачи, счастья, здоровья. Пока. Enter the approximate length of the starting position.
where I could stand and say,